Знакомьтесь, Дуб Черешчатый, коренной житель Великого Новгорода. Исследования показали, что этому безмолвному свидетелю истории нашего города уже 400 лет. Активисты клуба Экология и просто неравнодушные горожане не могли пройти мимо такого почтенного новгородца. Накануне вечера на улице Прусская, где и проживает Дуб-патриарх, состоялось скромное, но для многих очень важное событие. торжественной обстановки у этого дерева установили информационный знак, чтобы напомнить новгородцам о том, что в городе с тысячелетней историей есть немало ее свидетелей, которым по 100. 200, 300 и даже 400 лет. Эти дубы, вот представьте себе, им 400 лет. Значит, они посажены в 17 веке. И, возможно, посажены человеком, который был свидетелем оккупации Новгорода шведами еще. Э, вскоре после шведского нашествия. Примечательно, что о событиях последних четырех веков, которые происходили вокруг этого почтенного дуба, знают не только историки, но и совсем юные новгородцы. Я думаю, этот дуб видел Рахманинова, потому что он, скорее всего, здесь проходил все-таки. Вот. Почему? Да. Ну, ну, просто да, Рахманинов тут недалеко, у него совсем жила бабушка. Кстати, сам дуб занесен в Национальный реестр федеральной программы «Деревья памятники живой природы» под номером 209. Сейчас в этом реестре 11 деревьев – долгожителей из Новгородской области. В клубе «Экология» сообщили, что сам памятный знак изготовлен на средства благотворителя, пожелавшего остаться неизвестным. Отметим, на территории нашего города это уже второй памятный знак могучему дубу. Первый был установлен в прошлом ноябре на соседней Десятинной улице. Лидия Трофимова, Александр Трифонов. Новости Великого Новгорода.